Добрый день, друзья! Продолжаем разбирать возникающие вопросы по Калине. Один из самых актуальных — это где же все-таки посмотреть на ней температуру охлаждающей жидкости. К сожалению, в стандартном варианте нигде никак это не сделаешь. На стандартный бортовой компьютер почему-то не вывели этот параметр. Некоторые ставят сторонний бортовой компьютер. Наиболее удобный вариант — это ставить вот сюда, вот на место заглушек. Но вот буквально недавно появился другой путь. Люди просто написали программу, чтобы вывести температуру на экран мультимедийной системы. То есть вот сюда вот, в угол экрана. По-моему, такой вариант более предпочтительный. Температура есть, и никаких затрат, собственно, не требуется. И бонусом здесь идет еще остаток топлива в баке в литрах. Ну, не знаю, конечно, точно, насколько правильно он показывает, но это не так уж важно. Значит, рассказываю, как это сюда вывести. Выходим в главное меню, держим кнопку настройки, попадаем на рабочий стол мультимедийной системы, то есть самого компьютера. Вот здесь нажимаем My Device, здесь заходим USB диск, то есть флешка. Сюда нужно предварительно закачать программу CAN Reader. Вот она, естественно, в распакованном виде, не в архиве. Заходим сюда. Вот она, сама программа. Запускаем ее. Вот, у нас здесь загорелось окошко. Ну и дальше, соответственно, сворачиваем и возвращаемся на домашнюю страничку мультимедийной системы. Все, у нас есть температура. Немножко мерцают цифры, наверное, это связано с обновлением показаний, но не думаю, что это критично. В общем, штука хорошая. Дальше был по мультимедийке тоже вопрос такой, что, как воспроизводить аудио по Bluetooth с телефона. Рассказываю. Заходим в режим телефон. Здесь вот настройки. И предварительно, естественно, на телефоне включаем Bluetooth. Делаем обязательно, чтобы он был открыт для обнаружения. Нажимаем поиск устройств. Ждем. Так, по какой-то причине он не нашел телефон. Сейчас попробуем выключить и включить. Должно помочь.
есть. Телефон найден. Телефон найден. Так. И смотрим, что у нас появляется на телефоне. Принимаем запрос. Вводим код доступа 4 нуля. Окей. Так. Так, вот телефон. Еще один запрос. Да. Так. Все, телефон подключен. Теперь вот здесь вот такая кнопочка воспроизведения аудио с телефона. И, соответственно, включаем какую-либо музыку с телефона. Как видите, все замечательно, все работает. Так, от мультимедийной системы переходим к, так сказать, механической части машины. Был такой вопрос про щелкание сцепления, то что оно в процессе нажатия щелкает. Это происходит от того, что там стоит автоматический натяжитель, который нужен для того, чтобы стабильно работало сцепление, выключалось всегда полностью, размыкалось и схватывало в одном и том же месте. То есть сделано все цивильно, все для комфорта, опять же, чего не было раньше. Ну вот, иногда издает такие небольшие щелчки, далеко не всегда, и не знаю, я как-то уже даже перестал это замечать, было, наверное, пару раз всего. Также был вопрос по 16-клапанному двигателю. То, что человек видел на YouTube видео, рассказывал так, что видел на YouTube видео, там 16-клапанная калина прет как самолет, а вот моя, мол, почему-то не едет. Скорее всего, это связано с тем, что это все-таки 16-клапанные вазовские двигатели. Они, как известно, любят обороты. Поэтому, вот проведенная модернизация приорского этого двигателя, в результате которой появился этот мотор 21127, она все-таки добавила ему тяги на низах, которые ему так не хватало. Но, тем не менее, основные черты характера сохранились. То есть, если хотите ехать энергично, то не опускайте стрелку тахометра ниже 3000. И в этом режиме она едет очень бодро, это как минимум. Просто замечательно едет. Ну, а ниже 3000 она просто так спокойненько вытягивает. Там, где приоровский двигатель уже может дергаться, затыкаться, этот все равно держится. И еще так, был такой вопросик, что же может щелкать в машине, какое-то реле, если я сам ничего не включаю, не выключаю. Отвечаю, это может быть климатическая система, если в автоматическом режиме, конечно. То есть, когда она переключает режимы своей работы сама, то может щелкать реле. Естественно, это вот происходит оттуда, вот, с блока реле предохранителей. Вот, то есть, это все нормально, бояться этого не надо. И еще был такой вопросик
Про комплектацию стандарт. Там зачем так сделано, правда, не знаю, и какая с этого экономия была заводу, но сделали так, что прожекторы дальнего света горят отдельно от ближнего. То есть, когда включаешь дальний, ближний гаснет. Остаются только вот эти маленькие прожекторы ближе к решетке. Чтобы решить эту проблемку, втыкается перемычка там в колодке. Вот более точно, конечно, не скажу мне, поскольку это делать не надо. Но делается это буквально за несколько минут. Правда, слышал такое мнение, то что там какие-то изменения в проводке, то что проводка от Гранта, поэтому она может не предусматривать включение одновременно ближнего и дальнего света, но в любом случае это решается. И еще такой вопросик был по поводу индикатора непристегнутого ремня. Как же его все-таки отключить? Ну, тут способов масса. Можно, конечно, воткнуть в замочек какую-нибудь заглушку вместо этого пряжки ремня. Можно там через манипуляции с вот этой вот кнопочкой ее отключить, эту напоминалку. Или можно, как говорят, забить, и где-то через минуту она сама отключается. Но если уж вы так не любите пристегиваться, заодно и думайте, как вырубить подушку, потому что при аварии она как минимум сломает вам нос, а может и свернуть шею. Так что я бы этого делать не стал. Что-то там колдовать с ремнями. Лучше всего просто пристегивайтесь, и все. И будет вам счастье. Потому что не обязательно вы куда-то въедете, могут и в вас въехать. А последствия могут быть не очень хорошими. Ну, на сегодня, наверное, все. Всем удачи на дорогах. Как говорится, ни гвоздя, ни жезла. Счастливо. До новых встреч.